Здравствуйте! В эфире информационная программа «Настоящее время. Азия». В пражской студии я Динара Аргин. Сегодня в программе. Ровно год назад в центре Москвы был застрелен оппозиционный политик Борис Немцов. Исполнители убийства арестованы и под стражей ожидают суда. Вопрос с заказчиком преступления по-прежнему остается открытым. Обозначился финальный этап драмы под названием «Политический кризис России». Первые результаты массовой аттестации духовных деятелей в Кыргызстане. 90% имамов провалили экзамены. Подобные экзамены позволят повысить грамотность среди преподавателей. Станет ли очередным геополитическим разочарованием Кыргызско-российский фонд развития, созданный правительствами двух стран? За прошедший год он так и не смог освоить 10-й части имеющихся средств. Это был упущенный момент, когда все готовы были что-то делать. В Центральной Азии весна решила наступить раньше положенного времени. В южно-казахстанском Шымкенте столбики термометров поднялись выше 26 градусов. В городе зацвели деревья и распустились цветы. Ровно год, как нет Бориса Немцова. 27 февраля 2015-го политик был застрелен в центре Москвы. Исполнители убийства арестовали. Следствие по этому делу закончено и готовится для передачи в суд. Но главный вопрос, кто и почему заказал Немцова, по-прежнему остается без ответа. Убийство политика стало ударом для российской оппозиции. Появился ли за этот год кто-то, кто сможет заменить Немцова, чтобы говорить и с политикумом, и с элитой, и простыми гражданами? Он мог вести диалог с кем угодно. Плюс у него был авторитет среди различных групп российской оппозиции. И такого человека, коммуникатора, который вот так вот умел это сделать, он был очень таким жизнерадостным, обаятельным, очень общительным человеком, совершенно не зазнавшимся, совершенно демократичным. Такого человека сейчас нет. Убийство накладывает определенный психологический отпечаток. Оно заставляет людей понижать свою активность, как-то опасаться за свою жизнь. Оно производит и очень такое тяжелое впечатление на более широкие слои, которые также стараются дистанцироваться от политики, когда так возрастают риски. Трудно представить, что придет кто-то новый, с таким опытом, с такой харизмой, с таким влиянием. И, конечно, эти люди, все мы пытаемся каким-то образом заменить Бориса, но вряд ли это возможно. То есть вот его готовность к поиску компромисса, к объединению всех, это было, конечно, совершенно уникальное свойство. При всех достоинствах любого другого политика таких достоинств у них нет. И они не отрастут. Весь год московские власти и полицейские пытаются уничтожить народный мемориал, стихийно возникший на месте убийства Немцова. Плакаты и цветы регулярно увозятся с парапета, но люди приносят их вновь. Это редкий случай, когда в такой неравной борьбе москвичи проявляют упорство в течение целого года. Что думают люди, которые каждый день проходят мимо этого места, узнавал мой коллега Вадим Кондаков. Я не был приверженцем Немцова особо. Я разделяю сугубо противоположную точку зрения. Это, конечно, страшно. Был хороший человек, как говорят, царство ему небесное. Конечно, замечательный человек. И жалко, что такие люди, конечно, уходят. Особенно в таком молодом возрасте, когда они еще могут много сделать для России. Как вы думаете, те люди, которые там за стенами сидят, они как-то могут быть причастны хотя бы косвенно к этому убийству? Думаю, что да, потому что людей у нас не расстреливают на мосту. Думаю, что да. Вот это его убийство, политическое убийство, влияет на общую ситуацию страны. Только ухудшается. Ваш год без Бориса Немцова, как прошел? А так мы он трогать-то. Не, мы еще в России живем. Ребенок на месте стоит, я ничего не могу. Боитесь, что ли? Боитесь сказать? Ну, я к нему с симпатией отношусь очень так. И очень скорблю весь год. Куда мы идем, чего будет, не знаю. Бывшая сотрудница пресс-службы МВД Таджикистана присоединилась к ИГИЛ. Как сообщает таджикская служба «Радио Свобода» ОЗОДИ, Хумайро Мирова, которая до недавнего времени работала пресс-секретарем таможенной службы республики, уехала в Сирию вместе с 4 детьми. По информации источников МВД страны, Мирова является второй женой беглого полковника, бывшего командира ОМОН Таджикистана Гилмурода Халимова. В прошлом году он с 2 своими ближайшими сторонниками вступил в ряды террористической группировки «Исламское государство». ОЗОДИ сообщает, что, возможно, Мирова отправилась в Сирию с детьми, чтобы воссоединиться со своим мужем. Гуманитарная катастрофа в Сирии уже несколько месяцев является темой номер 1 во всех мировых СМИ. Мой коллега Андрей Черкасов внимательно посмотрел и сравнил, как освещают одни и те же события в разных странах.
Разжалобить зрителя – способ, проверенный телевизионщиками всего мира, помогает привлечь интерес к любой теме, в том числе и к затянувшейся сирийской войне. Пока политики договариваются о перемирии, с экранов льются истории простых людей, оказавшихся в пекле гражданской войны. В эфирах арабских телеканалов разных стран судьба Мадаи, бывшего курорта, а теперь осажденного и голодающего города. Каналы, выступающие против президента Асада, утверждают, страдают люди именно из-за осады. Город Мадаи осажден со всех сторон сирийской армией и бойцами ливанского движения Хизбалла. 10 человек погибли от голода в городе Мадая в Сирии из-за осады сирийских войск. Мадая страдает от голода из-за осады сирийскими войсками и Хизбаллой. Государственные СМИ Сирии уверяют, в голоде виновны противники президента. Нам привозят сюда продовольствие, рис, крупы разные, а эти боевики нас грабят, все забирают, они просто бандиты. Забирают еду и продают ее нам же по космическим ценам. Например, рис за 100 тысяч лир, печенье по 10 тысяч. Откуда у нас такие деньги? Про асадовские СМИ за границей заявляют, как только войска президента возьмут Мадаю, страдания закончатся. И показывают, с какой радостью встречают правительственные силы в других городах, отбитых у оппозиции. Сирийская армия освободила шиитские города Нубуль и Аль-Захра, осажденные террористами с 2012 года. Наконец-то наши ребята спасли нас. Храни их Господь. Спасибо всем. И сирийской армии, и господину Башару Асаду, и России, и Китаю, и господину Хасану Насралле, всем, кто освободил нас. Российское телевидение тоже на стороне режима в Дамаске и также показывает радость от освобождения. Практически слово в слово на всех крупных каналах одни и те же кадры. Спасибо, России, ведь это большое счастье вернуться домой. Это не совпадение. Десяток российских спецскоров свезли в одну деревню неподалеку от Хомса. Это село Джавалин. В 9 километрах отсюда находятся вооруженные формирования сирийской оппозиции. Деревня Жуалек разрушена практически до основания. Старательно пытаясь не попасть в чужие объективы и изображая эксклюзив, корреспонденты сняли, как местные жители возвращаются в разрушенные дома. 4 месяца назад этих сестер разлучила война. Они не видели друг друга несколько месяцев. И получают гуманитарную помощь из рук российских солдат. Одной такой коробки хватит семье на несколько дней, а потом гуманитарный груз придет снова. Продукты и вода от российских военных. Наша страна играет ключевую роль в налаживании диалога. Журналисты не забывают напомнить зрителю, мир в Сирии никак невозможен без России. Этот шанс на мир, который Сирии подарила Россия, местные жители воспринимают с благодарностью. Важную роль в процессе мирного урегулирования играет Москва. Успехи совместной операции Дамаска и Москвы отмечает и CNN. В считанные месяцы, благодаря российской помощи, говорит он, мы освободим Алеппо от повстанцев. Правда, успехи России дорого обходятся сирийцам, заявили на этой неделе в Amnesty International. Правозащитники утверждают, от российских бомб погибли сотни гражданских. Катарская Аль-Джазира сообщает, погибло не менее 1500 человек. Тут жили только гражданские, ни фабрик, ни заводов, ни военных частей. Вот так мы живем в Алеппо. И это были русские, не Асад, а русские. В Кыргызстане началась аттестация духовных деятелей, имамов. В течение месяца они должны сдать экзамены на знание религиозных канонов и государственных законов. Что показали первые результаты, узнавал Адилет Бектурсунов. Массовая аттестация имамов проходит в Кыргызстане впервые. Результаты неутешительные. 90% имамов провалили экзамены, не успев даже начать. У многих духовных наставников нет светского образования. Так что к тестам допущены лишь те, кто заканчивал вузы. Основные вопросы касались знаний религиозных канонов и государственных законов. Скажите, какое устройство государства по отношению к религии? Светское. Религия может вмешиваться в политику государства? Нет, религия не может вмешиваться. Вопросы разбросаны по разным билетам. Получившим неуд грозит отстранение от работы. Подобную аттестацию по стране должны пройти более 400 преподавателей. В 2014 году было введено правило, чтобы у руководителей был диплом о религиозном и светском высшем образовании. Подали заявку на аттестацию 60 медресе. Аттестация – один из этапов правительственных реформ в религиозных образовательных учреждениях. Кампания начата для борьбы с религиозным экстремизмом. Подобные экзамены позволят повысить грамотность среди преподавателей. Все должны знать, что у нас ханафитская школа, и она является традиционной для большинства мусульман. Другие течения нам чужды, например, ваххабизм.
Главная задача официального духовного управления – воспитать очередное поколение священнослужителей, которые могли бы защитить верующих от ложных идей радикалов. Однако одних экзаменов скорее будет недостаточно, пока в стране нет четких стандартов религиозного образования. Адилет Бектурсунов, «Настоящее время», Кыргызстан. Далее в программе. Станет ли очередным геополитическим разочарованием Кыргызско-Российский фонд развития, созданный правительствами двух стран? За прошедший год он так и не смог освоить 10-й части имеющихся средств. Это был упущенный момент, когда все готовы были что-то делать. В Центральной Азии весна решила наступить раньше положенного времени. В южно-казахстанском Шымкенте столбики термометров поднялись выше 26 градусов. В городе зацвели деревья и распустились цветы. На Урале сотни человек уже вторую неделю осаждают здание миграционной службы. Люди за сутки начинают занимать очередь, чтобы попасть на прием комиссии по выдаче разрешения на временное проживание. С этого года заработали новые правила выдачи документа. Однако чиновники оказались к ним не готовы. С подробностями Екатерина Пономарева. Расходиться все по домам. Несколько сотен человек берут в осаду здание миграционной службы в Екатеринбурге. Все они граждане Узбекистана. Внутри заседает комиссия по выдаче разрешений на временное проживание в России. Примут только 50 человек, так что очередь люди начали занимать еще с ночи. Вчера с 10 вечера, с 10 вечера была живая очередь, был список. Этот список благополучно убрали. Это не по-человечески. К сожалению, представителя моей диаспоры нету, чтобы хоть как-то за нас заступился, хоть как-то пришел. У меня же вид на жительство. У нас русский язык как родной язык. У меня сын как бы все. И вот видите, сейчас даже нету вот надежды, что он даже попадет на собеседование. Полицейские подготовились к приему. Выставили металлические ограждения и пригнали 3 КАМАЗа ОМОН. Чтобы толпа разошлась и осталось лишь полсотни человек, на людей кричат с громкоговорителя и в буквальном смысле наезжают. Разрешение на временное проживание дает мигранту возможность работать в России. На этот документ государство уже давно ввело квоты. В Свердловской области в этом году разрешено выдать 3500 таких бумажек, примерно на 200 тысяч мигрантов. Если документа нет, придется покупать патент на работу и платить в российскую казну около 3000 рублей в месяц. Зачастую это треть, а то и половина зарплаты мигранта. Вот люди и бьются за получение РВП. Раньше все заявления принимали сразу, в начале года. Но теперь, во-первых, сократили квоты на 500 человек, а во-вторых, ввели новую систему их выдачи. Мигрантов проверяет специальная комиссия. Квота будет распределяться комиссионно в течение всего календарного года. Ежемесячно такие заседания. То есть до иностранных граждан пока эта ситуация, в общем-то, не совсем ее поняли в полном объеме. Комиссия для одной страны выхода заседает раз в месяц, несколько часов, с 9 утра и до обеда. Это чем-то похоже на школьную комиссию по неуспеваемости. Желающий получить разрешение на проживание в России сначала отдает на аттестацию пакет документов, затем у него проверяют знания языка, проводят собеседование с не всегда удобными вопросами. Вы планируете в перспективе сюда семью перевести, так я понимаю? А где жить, думаете? Свердловская область экономически привлекательный для мигрантов регион. Больше только в Москве и Санкт-Петербурге, где система выдачи патентов и РВП отработана давно. Эти обязанности, рассказывает нам глава одной из диаспор, переложили на многофункциональные центры. А на организацию такой работы в регионах перед введением новой системы работы, видимо, не хватило средств и сил. Надо систему создавать для того, чтобы людям было комфортно. Сейчас много говорят, что мигранты начинают нарушать законодательство. Естественно, это все зависит от принимающей стороны. Если созданы определенные правила, и надо соблюдать их, естественно, принимающая сторона за это несет ответственность. Если правила непрозрачны, неясны, то есть получаются механизмы, когда какие-то люди со стороны могут получить за деньги эти права, естественно, это вызывает вот такие толкования и беспорядки. Зато система хорошо отработала коррупционный механизм. Люди рассказывают, купить РВП можно за 45-50 тысяч рублей без очередей и ОМОНа. Сейчас Фарух и другие представители диаспор предложили миграционной службе создать рабочую группу по организации уличных очередей. Неделю назад больше 1000 жителей Таджикистана попали в давку у узких ворот миграционной службы. Чудом обошлось без жертв.
Екатерина Пономарева и Илья Новиков. Для настоящего времени. В Кыргызстане активно обсуждается запрет на проведение чрезмерно пышных торжеств. Пока только для чиновников. Критики законопроекта считают, что подобный запрет не станет препятствием для госслужащих. Даже не все рядовые жители республики готовы отказаться от роскошных застольев, которые здесь воспринимаются как часть национальной культуры. Свадьба или той для многих жителей Киргизии и других среднеазиатских стран – пышное торжество, на которое приглашают сотни родственников, друзей и знакомых. Той обходится в десятки тысяч долларов, хотя половину гостей будущие супруги не знают. Так принято делать даже в том случае, когда денег у молодых нет. Родители жениха и невесты берут неподъемные кредиты, которые выплачивают годами. Иногда и после того, как новая семья распадется. А уж свадьбы чиновников и вовсе стали притчей во языцах. Именно с них и решили парламентарии начать обсуждение законопроекта, запрещающего излишне дорогие торжества. Большинство церемоний, которые устраивают чиновники, слишком роскошные, сплошная коррупция. Вот мы и работаем над законом, который приведет в порядок наши традиции и обряды. Парламентарии намерены обязать чиновников устраивать скромные торжества. Не больше 150 гостей и всего один день празднования. А то киргизский той может длиться и неделю. Подобные ограничения предусмотрены и для других мероприятий, например, дней рождения и похорон. Несмотря на то, что речь пока идет только о чиновниках, рядовые граждане всерьез обеспокоены. Потому что, например, в Таджикистане и Афганистане подобный закон распространяется на всех. Жительница Бишкека Нураим Жакшилыкова говорит, что нельзя запрещать людям устраивать такую свадьбу, как они хотят. Я вот, например, скоро выхожу замуж, и будет у нас свадьба. Там будет около 300, больше 300 человек. И как бы будет, это невозможно так ограничить своих родственников, друзей, например, сказать, что просто 150 человек. Это очень мало мест для двух семей, получается. У нового законопроекта есть и сторонники. При такой тяжелой экономической обстановке зачем такие большие тои, расходы большие? Поэтому я считаю, это рационально. 100, там 150 человек. А то какой-то депутат, я фамилию не помню, на юге, 40 тысяч человек пригласил. Ну что это? Это же разорение. Критики законопроекта уверены, даже если он будет принят, никто не станет его соблюдать. Чиновники будут устраивать свадьбы в соседнем Казахстане, и помешать им никто не сможет. Кыргызско-российский фонд развития активизировал свою деятельность. Он был создан правительствами двух стран. Таким образом, Москва обещала поддержать экономику Кыргызстана при ее вступлении в Евразийский экономический союз. Однако ожидания не оправдались. Предприниматели не спешат к сотрудничеству с фондом. Почему кыргызский бизнес не спешит брать российские деньги, выясняла Джибек Бегалиева. Как только фонд заработал, заявки на получение дешевых кредитов собрались подавать тысячи предпринимателей. Однако большинство из них столкнулись с неприятным обстоятельством. Минимальная сумма заема составляла $3 миллиона. Компаний с таким капиталом в республике – единицы. Позже кредиты стали выдавать и мелкому бизнесу. Но многие предприниматели успели разочароваться в проекте. Фонд очень долго, я считаю, раскачивался. Просто был упущенный момент, когда все готовы были что-то делать. И вот сегодня уже я же опять говорю, все, кто-то планировал что-то делать, да, там, все уже чуть остыли, потому что упали продажи, упали там объемы, там, да. Брать кредит в Кыргызско-российском фонде развития Уран не хочет. Процентная ставка, по его словам, далеко не льготная. Фонд вообще мало чем отличается от обычных банков, считает бизнесмен. И выплачивать 12% годовых во время переходного периода не каждый предприниматель сможет. Но у нас будет, я думаю, хуже с вопросом экспорта. С 2017 года в таможенном союзе я так по своей отрасли вам скажу, да, по пищевой части, они уже будут требовать не просто качество по ГОСТу, уже будут требовать качество соответствия принципам ХАСПа. Да? Мы одно дело пытаемся закрепиться в таможенном союзе, да, работу там свою по вопросу поставок продукции, но в то же время пытаемся не упустить те рынки, на которых мы уже работали. Да? В руководстве фонда объясняют, кредит в суммах, процентные ставки минимальные. Таких ни один комбанк не предложит. $20 миллионов организация уже выдала бизнес-структурам. Всего общий капитал РКФР составляет $1 миллиард США. На сегодняшний день фонд одобрил 5 крупных инвестиционных проектов на сумму $25 миллионов США. Это компании в сфере птицеводства, в сфере текстильного производства, также предприятия из сферы авиаперевозок.
Эксперты, однако, считают, что деньги осваиваются очень медленно. В условиях стремительного падения роста экономики эти средства пришлись бы очень кстати. За нерасторопность руководство фонда даже грозились поменять. Однако председатель организации Нурсула Ахметова не раз объясняла, работать быстрее мешают партнеры. На все процессы принятия решений пытается влиять Минфин России. И, похоже, если стороны не скоординируют свою деятельность, ожидание тысяч бизнесменов грозит оказаться очередным геополитическим разочарованием. Дюбек Бегалиев, Азат Интумаков. Настоящее время. Бишкек, Кыргызстан. Таджикский ученый Алиф Толибов единственный в стране, кто занимается выращиванием грибов. Несмотря на то, что они пользуются большим спросом, эта отрасль не входит в сельскохозяйственные интересы государства. Почему? Выяснял наш корреспондент Анушервон Арипов. Процесс производства зернового метиля начинается с отварки зернового материала. В качестве зернового материала можно использовать пшеницу, но мы используем этого сорго. Он имеет несколько преимуществ. Во-первых, по цене он дешевле, и потом по сроку хранения у него больше. Алиф Толибов, ученый и агроном. Единственный в Таджикистане, кто выращивает грибы. Правда, только одну разновидность – вешенки. Несмотря на то, что его предприятие может покрыть только 10-ю часть рынка столицы, конкурентов у бизнесмена не предвидится. Специалистов в стране нет, кроме него. У нас в вузах нигде не готовят, в факультетах, да, биологических факультетах или там сельхозинституты, специалистов по грибоводству даже у нас не готовят и не преподается этот предмет. Хотя бы организовали курс при, допустим, агрономическом факультете или при биологическом факультете национального университета. Пока этого нету. Отсутствие специалистов только одна из проблем. Для выращивания грибов нужно оборудование и лаборатории. Большие помещения-холодильники, в которых будет поддерживаться необходимая температура, давление и влажность. Все это требует капиталовложений. Алиф Толибов, по его словам, выкрутился. Большую часть техники он собрал собственноручно. Вначале было сложно, когда тогда еще времена были такие сложные. У нас не было денег, и мы своим путем из подручных средств почти мы собрали оборудование, которое у нас не было возможности купить. Мы по частям из старого оборудования БЭУ мы собрали. Государство, частный капитал и международных инвесторов, как ни удивительно, перспективная отрасль не интересует. И понять причин этого Алиф Толибов не может. Говорит, что за 10 лет он подготовил несколько проектов развития, чтобы привлечь внимание к грибоводству. Однако никто его слушать не хочет. Бывает, что у нас на неделю отключают свет, а за это время процесс постоянно требует работа климатического оборудования, специальный допустим, термостат, если он будет работать, там все. Как инкубатор, да? Получили свет, все пропало. Несмотря на все сложности, ученый и агроном сдаваться не собирается. В настоящее время он работает над очередным проектом. Также он собирается наращивать собственные мощности с 1 до 3 тонн грибов в месяц, то есть покрыть потребности трети рынка столицы. Помимо вешенок в планах выращивать еще и шампиньоны. Как бы он ни старался, весь рынок не охватить. Но, может быть, удастся привлечь внимание государства и получить субсидии на развитие отрасли. Анушервон Арипов, Насим Исамов. Настоящее время. Таджикистан. В Центральной Азии весна решила наступить раньше положенного времени. Столбики термометров поднялись выше 20 градусов. А в южно-казахстанском Шымкенте температура воздуха второй день стоит на отметке 26 градусов выше 0. Там цветут деревья и распустились гиацинты, нарциссы, фиалки. Городской парк наполнен ароматом цветков миндаля. По прогнозам синоптиков, погода будет оставаться теплой как минимум ближайшие 10 дней. Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Мы благодарим вас за внимание и желаем вам приятных выходных. До встречи на следующей неделе. Всего доброго.